А в мене запитання. От я кажу про ТЦК, про оновлення даних, про черги. Ну, уявіть, якби я не оновив, я б моральне право мав взагалі рота хоч відкрити в ефірі. Я оновив в той же день, коли тільки перший день, 18 го числа. Навіть встиг до скільки спроб було, але я встиг навіть до 0-0-0-0. Ну, звичайно, оновили. Дивна постановка питання. А хто ж не оновив? Чекали, очевидно, чогось. В кожного можуть бути свої, так би мовити, причини і підстави. А зараз у таке ні черги. Як ви взагалі до цього ставитесь? Ой. Ну так, я розумію, вам а, це таке. Ви про це очевидно і не думаєте про Ні, ми думаємо об этом, тому що уважаемый народный депутат сказал интересную фразу, я аж так задумався. Так. О, що вот надо будуть оплатить штрафи, но люди не будуть платити штрафи. Потому что и там потому нема, что. Не в Ну так у людей. У людей... Э, мне это интересно. это Причем здесь где и идут дальше ссылки на различные статьи законов? Где в статье закона написано, что я не могу заплатить, потому что у меня немае грошов. Назовите мне в постанове Кабмина, в указе президента, в каком-то пункте закона о мобилизации, который приняла а, Верховная а, Рада. Так. И получается ситуация такая. Но когда и... надаются коммунальные услуги, это же ты, ты же тоже вживаешь, нет, а за здесь, них не платишь, здесь, здесь, то есть, то надо, бывает, надо, надо, чтобы наконец-то народные депутаты а, открыто признали, что закон о мобилизации принятый ими, это на самом деле закон анти-ЗСУ. Вот анти -ЗСУ. И я уже не говорю антинародный. То есть, мы, говорит, платить никто не будет, но это прописано. Зачем вы прописываете то, что никто не будет делать, зная, что этого никто не будет делать? Для чего? То есть... Те повноважения, которые сейчас будут, более того, я не знаю, насколько это соответствует действительности, но мне некоторые ребята наши, которые уже списаны из активных боевых дней и продолжают служить в ТЦК, кстати, отказывались ловить людей на улице, реально отказывались, писали коллективные обращения и так далее, это целая история была, они просили нас защитить их права, в том числе перед военкомом. Так вот, они мне сказали, сказали, что сейчас будут потихоньку вот эту знаменитую роту охраны э, убирать в разные части тыловые. Это те, которые именно раздают повестки. Ну, а всем, естественно, соответственно, будет заниматься полиция. Потому что теперь полиция имеет право там останавливать, там же сразу штрафы выписывать и так далее. То есть останется и рота охраны ТЦК, которая будет ходить, но гораздо меньше. Так вот, что же произошло? Произошло то, что... Э, ЗСУ стало заложником этого закона о мобилизации. Заложником, что там нет ни слова о демобилизации. И как только это выходило, мы сразу понимали, что мы, в принципе, извините за грубое слово, нафиг никому там не нужны. Мы должны погибнуть все на фронте. О нас никто не думает. Когда начали оправдывать все эти бусификации, которые делают, я за то, чтобы парни шли служить. Я за это. Но я знаю, что человека, которого запихнули насильно в бус и привезли мне ко мне, ну, возможно, я из десяти одного мы сделаем воина а 9 напишут отказные или пойдут сдаваться, искать какие-то там причины по больничкам и уходить надолго. Он у меня в штате числится, я на его место другого не возьму, но и его нет на месте. Получается, что новые не прибывают раз на самом деле, те, кто прибывают, это, извините, полный трэш по качеству подготовки и по, вообще по здоровью. Потому что госпитальная ВЛК, все, все гидны, они же приходят к нам, мы вот так вот смотрим на них и начинаем плакать с отцами-командирами. Сидим и думаем, а что нам с тобой делать? Иди на больничку. Обследуют его уже в гарнизоне, получается, в части Медрота пишет письмо, говорит, да не, его надо на больницу отправлять на обследование. Вы что, он даже не дойдет до ЛБЗ. Он иногда идти нам надо под обстрелами 8-10 километров в одну сторону. Жара плюс 40. Говорит, да не, он просто не дойдет. Все, он ляжет где-то по дороге, вы его тащить будете назад, у вас все сорвется. Но он-то уже пришел, нам его уже передали, военкоматы уже отчитались, галочку поставили, что они постав... себе, что они вот мобилизовали 100 человек. И 100 реально воюют условно, это не точная цифра, естественно, 10 человек. 90 написали отказы и так далее, и тому подобное, у нас идет мобилизация. Нам они помогли? Нет. Они ухудшили наше положение? Да. Имидж в ЗСУ среди людей стал портиться? Конечно, да. Конечно, да. И многое другое поэтому люди народные депутаты к сожалению я со многими общался со многими разговаривал э, во время этого принятия закона объяснял насколько мог лежал в госпитале тогда была возможность встречаться объяснять это все что ребята я не изучил весь закон но то что мне попадается это не рабочие вещи.